Живо припомнилось снова, на шарах улетает медведь. До свидания наш ласковый Вова. Мне в полголоса хочется спеть. А в Кремле зазвонил телефон. говорит о он откуда откуда надо пригласить к как трубки осада вы не туда попали мы ничего не сбивали этот ужасный осад подтер демократии зад ну и чего такого Тогда позовите Вову. Вовы не дома. Врете. Вовы сейчас на работе. А где он работает? Где? Везде. Если где-то случилась беда, Вова едет работать туда. Сейчас у него работа на галерах Каспийского флота. Телефон не дадите случайно, а это военная тайна. Я выдать ее не могу. А Санта-то ты кто? Шойгу. А потом позвонил и бил. И со слезами просил, мой миленький, пришли мне ракеты, штучек хотя бы пять, совсем уже нечем стрелять. Послушай, ИГИЛ, не тебе ли я выслал на прошлой неделе 40 прекрасных ракет? Они долетели? Нет. Ну ладно, сегодня же днем еще штук 15 пульнем. А Вову не позовете? Вова сейчас на работе. А потом позвонили зайчата. Пишите скорее автоматы, а потом позвонили вороны, шлите быстрее патроны, а потом позвонили панды. У нашей луганской банды кончились бабяки и буки. А без них у нас связаны руки. А потом позвонили сирийцы. На нас нападают убийцы, иранцы, повстанцы, засранцы и разные американцы. Не могли бы их всех побомбить, чтобы заставить их нас полюбить. А потом позвонила Чечня. Чечня, у нас тут фигня. Кому же вы звоните? Володе, номер же его вроде. Попозже не наберете, Володя сейчас на работе, он на работе, короче. Звоните ему на рабочий. И такая дребедень целый день. То тюлень позвонит, то олень, то стерхи звонят, то тигрята, зайчата, лисята, бобрята. Целый день не попить, не поесть. Пришлите нам Су-26. Пришлите нам боя головку. Позовите, пожалуйста, Вовку. Ну как объяснить идиотам? Он занят. У Вова работа. Он три ночи не спал, он устал. Ему бы заснуть, отдохнуть. Но только он лег звонок. Спасите, спасите нас. Кто говорит? Донбасс! Мой позывной дикобраз. Я понял, я слушаю вас. Кончайте там визги и вой. Я вам уже выслал конвой. А выслали это чего? ПЗРК ПВО, Град АКС АКМ и несколько новых систем. Ура! Помолчи, дикобраз. Мы тут сливаем вас. Домой, что ли, в Нижний Тагил? нет на войну с ИГИЛ. Я не пойму чего-то, пока мне пора на работу. И опять то день-день, то дон-дон. И опять зазвонил телефон. Тут и так настроение дерьмо. Так еще позвонило чмо. Среди ночи нести дребедей. Чему-то пофиг у них же там день. Я слышу тебя, барак. Теперь у нас общий враг. Нам вместе необходимо... Зачем ты послал ко мне Дзиму? Я с ним, я сейчас не шучу, Совсем говорить не хочу. Он будто бы только что с партии. А это двойные стандарты. <реш> Все это ужинки и маски. Давай. Приезжай, я в Дамаске. И превозмогая зивоту, он снова спешит на работу. Звонок, что такое? Беда! Бегите скорее сюда! Вы наш всенародный кумир! Кого же спасать? Русский мир! Русский мир провалился в болото! Провалился в болото? Да! И ни туда, ни сюда! А где же он тонет? Где? В Алеппо и в Карагаде! в Донецке, в Луганске, в Саранске, в Нахабино и в Мухосранске, в Риге, в Варшаве, в Одессе, в Вильнюсе и в Херсонесе, в Дебальцево и в Минусинске, и в Минске, и в Минске, и в Минске. О, если вы не придете, он утонет, утонет в болоте, умрет. До свидания, наш ласковый волк. О, это суть Олимпийской поры. Видно, не было шанса другого присобачить тебя на шары.